В момент, когда она была в состоянии комы, ее муж отобрал опеку над детьми, начал бракоразводный процесс. Надо готовиться к климаксу. Надо готовиться к климаксу. И теперь вопрос, как жить дальше? Сидишь и ждешь, хоть бы пришли, хоть бы пришли. В менопаузу происходит все и сразу. Рушатся все системы. Невозможно отодвинуть то, что является физиологической нормой. Китайский император мог развестись с женой, если у его жены были ледяные ноги. А что добавим, что жрать? Я проращивала маш. И не в баночке, а в кошачьем лотке. Вот так ходит. Это легко взять и сказать: убери там молочку, глютен, то. Ну, не работает так женщина. И когда я говорила, я на детоксе, на меня смотрели, как на прокаженные, думали, что я с каким-то онкозаболеванием. Work. Плюс 3 килограмма – это нормально. Я не хочу маскировать свой возраст, я просто хочу быть женщиной, которая в свои годы выглядит настолько хорошо, насколько это возможно. Ну что, есть кто выжил там из високосного года? Господи, мы выжили. Кто-то развелся, кто-то не развелся. Как я говорила, развестись всегда успеешь. Кто-то остался. И теперь вопрос, как жить дальше? И так как через пару месяцев мне уже 47 лет, я активно 3 года готовилась к своей менопаузе, решила пригласить самых крутых специалистов в этой области, которые посвятили, как мы проверяем крутость, это люди, у которых есть знания, и которые посвятили 24/7 именно этой тематике. И такими являются мои любимые Анель Тарманова, она кандидат биологических наук, в данное время как раз принимает сессии у студентов-биологов, да, по циклу Крепса, наверное, или по фотосинтезу, почему там. Также ведет предмет когнитивная наука. Да. Вы преподаете 2 предмета, получается. Да, я помогаю биологам стать педагогами, и у нас есть отдельная дисциплина нейронаука, там читаю курс когнитивная нейронаука. Когнитивная нейронаука. Очень интересно будет об этом сегодня поговорить. И самое интересное, что Анель Тарманова в свободное от работы, от преподавания время преподает гормональную инь-йогу. И я была ее студенткой год. Да. В 1 классе. В 1 классе. Во 2 не перешла. Я возвращаюсь заново, двоечница, на инь-йогу. На индивидуальной сессии преподает в нашем любимом клубе Happy Yoga. Привет, основательница Алиюша. И рядом со мной человек, который ведет конкретно курс нутрициологии по гормональному питанию, подготовка к менопаузе и менопауза, и в том числе вообще женское гормональное питание, да? Да. Айнурочка живет в Женеве. Мы не завидуем, конечно, но немножко. Плавает с лебедями. И чтобы вы понимали, вы приедете в Женеву, и в центре Женевы находится невероятной красоты озеро турмалинового туркуаз цвета, и рядом пролетают машины, а озеро можно видеть прям камушки на дне, и плавают лебеди. И с ними плавает Айнура и Карима. Они 2 моржихи. 2 казашки-моржихи. 2 казашки, и швейцарцы такие в своих роликсах и береге проезжают мимо. В общем, очень интересные сегодня у меня собеседницы, и мы будем нырять в гормональное питание, гормональные тренировки, и вообще, что помогает, а что... В общем, как быть более женственной, округлой, мягкой, спокойной. Это не ко мне все, конечно, но будем учиться. Обещаю не перебивать. Я слышу ваши комментарии под прошлым видео и под прошлым видео. Все говорят, Аселя часто перебивает. Простите, у меня СДВГ, поэтому я сегодня постараюсь именно на этом. Подметьте и подбодрите меня, что я не буду перебивать наших любимых спикеров. Погнали? Погнали. Ну, ты так с ожиданием посмотрела на меня, типа ты уже там. Как преподаватели готовятся к подкастам. Я понимаю, Силя, она так посмотрела на меня. Ты уже там живешь в этой реальности, к которой я готовлюсь. Ну, начни ты первая. Я хочу рассказать просто тот штрих, наверное, который меня зацепил и заставил задуматься о том, как я буду встречать свою менопаузу. Ну, наверное, этот вопрос все задают себе рано или поздно.
И для меня это была фотография, я все время рассказываю об этом везде, где только могу. Это ролевая модель Шерон Стоун. Если ты видела, она в 50+ снялась ню для журнала Harper Bazaar. И у нее из всего, что было на фотографии, это была такая длинная нитка жемчуга и туфли на высоком каблуке. И она была ню. Меня эта фотография поразила в самое сердце. Я думала, просто великолепно. В возрасте тебе сколько 50. тогда было? Ей 55? Мне было как раз ближе к этому возрасту, я к этому подходила. И все было ништяк до тех пор, пока я не заглянула и не выяснила, что в тот момент, когда она снималась для этой фотосессии, она пережила 2 развода, у нее был кома, она заново училась ходить, говорить. В момент, когда она была в состоянии комы, ее муж отобрал опеку над детьми, начал бракоразводный процесс, и она вынуждена была заново все себя выстраивать, возвращаться в профессию, возвращать своих детей и все остальное. Я не знала этого. Удивительно. Да, и вот ее слова, которые я вот они в моем сердце звучат. Я не хочу маскировать свой возраст, я просто хочу быть женщиной, которая в свои годы выглядит настолько хорошо, насколько это возможно. Добро пожаловать в клинику будущего. MetaBody – это первая в Казахстане сеть клиник функциональной и превентивной медицины. Здесь мы предвидим и предотвращаем заболевания и улучшаем качество жизни через медицину и ментальное здоровье. Наша главная миссия – это ваше качественное долголетие. Мы работаем на повышение качества жизни всех наших клиентов, заботясь о вас и ваших семьях на каждом этапе. От планирования беременности, легких родов до заботы о родителях в пожилые годы. Круто. Ну, потому что, когда я вышла из 2-го декрета, первое, о чем я могла говорить, выйдя на работу, это был климакс. Надо готовиться к климаксу. Надо готовиться к климаксу. Вы что? Надо готовиться к климаксу. При этом я совершенно не понимала, о чем я говорю и что такое. Но как-то внутренне, наверное, подсознательно как-то меня, как это принято говорить, высшие силы вели, да, привели к тому, что эта тема стала такой обогащающей меня. Она помогла мне очень многие вещи в своей жизни пересмотреть и сделать. Ну вот я могу задать вам вопрос. Как вы считаете, климакс и менопауза – это синонимы, это одно и то же? Нет. Как преподаватель уже нас начали. Ты понимаешь мой кортизол? Нет, не одно и то же. Ну, климакс вообще понятие для меня, так как оно в англоязычном пространстве у нас не используется, мы используем перименопаузу, сам переход и менопауза – это уже полное угасание репродуктивной функции. Поэтому для меня слово климакс я вообще не использую в своей работе. И даже не встречается он нигде в каких-то... Я не вижу, чтобы те врачи, которых я читаю, чтобы они использовали. Но, скорее всего, климакс здесь имеется в виду как сам переход, перименопауза, и как раз-таки там женщина и страдает. У нас обычно меньше проблем, когда женщина уже поняла, как жить с новым состоянием. Если она в менопаузе, там обычно меньше проблем. Проблемы как раз-таки в этом периоде перименопаузы, это от 2 до 10 лет. Это может быть декаду занимать это время. Самое прикольное, что вот это хайповая тема, и здесь очень много мифов. Один из первых мифов, типа, мне 34, мне 35, мне 40, и это меня еще не касается. Это случится тогда, когда, ну вот тогда-то, 50+. Это первый миф. Второй миф заключается в том, что я говорю, вот исходя из своего опыта и из того, чем я занимаюсь, из опыта моих доверителей, каждая женщина заслуживает ту менопаузу, какую она себе сама готовит в свой репродуктивный период, как она прожила свой репродуктивный фертильный период, как она о себе заботилась, как она принимала свое тело, как она справлялась с эмоциями, чем она питалась, чем она занималась. И это все приходит в момент, когда происходит менопауза. В менопаузе случается еще одна страшная вещь, которая пугает всех, потому что в этот момент происходит обострение всех хронических заболеваний, которые были в жизни у женщины. Ты о них забыл, они у тебя были 15 лет тому назад. Но именно в этот момент перехода
Совершенно правильно Айнур говорит, это качественный переход. Климакс — это ступень, переводится как ступень. Это новая ступень жизни, это качественная ступень жизни. И это от тебя зависит, куда эта ступенька будет, вверх или туда вниз. Ну вот давайте поговорим о том, как рано надо готовиться к к менопаузе. Сейчас врачи уже интегративно говорят, надо смотреть, какие у тебя вообще идут первые месячные, во сколько, есть ли ПМС, болезненные ли менструации, какой цикл. И все это ты гадаешь прям, что если у тебя есть ПМС, то у тебя будет утяжеленный вот этот переход, да? Патологический, как принято говорить. Патологический. Ну, я вот долго размышляла, и на сегодняшний момент могу сказать, что вот мое поколение X, да, мы проходим этот период по-другому, и ты будешь проходить по-другому. И то поколение наших девочек, наших дочерей, оно будет проходить совсем по-другому. Почему? Потому что у нас есть такое понятие, такой фактор, который называется привычки цивилизации. Мы в эти привычки цивилизации зашли, когда наш организм был уже устойчив, уже имел какой-то свой адаптационный потенциал. И чем дальше мы идем в поколение туда, они с этим жили, они родились в этих привычках цивилизации. Угу. И на них это оказывает другое влияние. Поэтому, скорее всего, их качественные переходы будут другими. Но я совершенно согласна и с Айнурой, и с тобой, что здесь важно все: от менархии, от родов, беременности, восстановления после родов, каким привычкам цивилизации ты приспособился, да? Ну, что такое привычки цивилизации? Ну, давайте элементарно. Из моего поколения это алкоголь, курение, да? И противозачаточный. Использование, честны, да, использование гормональных оральных контрацептивов, это физическая активность, которая у тебя есть, это твой образ жизни, как ты переносишь нагрузки, как ты восстанавливаешься после нагрузок, как ты питаешься, как ты регулируешь свой эмоциональный фон, как ты дружишь с собой как с личностью, я бы так сказала, да? Ну, потому что получается так, как бы первую половину жизни мы страдаем от того, что у нас есть менструации, и жалуемся на то, что каждый месяц у нас эти дни, эти критические дни или еще как-то, да? А потом, когда происходит такой момент, сидишь и ждешь, хоть бы пришли, хоть бы пришли, хоть бы пришли, хоть бы не это. И вот эта мысль о том, что надо менопаузу отодвинуть, климакс отодвинуть, это еще один миф. Невозможно отодвинуть то, что является физиологической нормой. Ну, давайте будем откровенны. Наша эволюция построена таким образом, что стареют все живые организмы. У каждого из нас есть своя скорость старения. И этого никому не избежать. И в этом смысле мне нравится такой афоризм, который говорит, что старость приходит ко всем, а мудрость к избранным. Служить надо. Да, то есть умение подготовить себя к этому качественному переходу, это придумано даже не нами. Это известно давным-давно в восточном подходе, в традиционной китайской медицине, тибетской медицине, в аюрведе. Китайцы вообще говорят, что у женщины есть... Вся жизнь женщины измеряется 7-летними циклами. 7 раз по 7 — 49. Как раз период начала, нижняя граница физиологической нормы перехода в менопаузу. И ты следующую жизнь, вторую половину своей жизни опять проходишь эти 7-летние циклы, но уже на другом витке жизни, с другим осознанием, с другим пониманием. Это вот очень важно. Еще я хотела сказать, что мы должны понимать, что наша менструация — это ежемесячный отчет о состоянии твоего здоровья. Да, согласна, говорю об этом постоянно. Да. Менструация не просто кровь. И я об этом пишу тоже. То есть, если хочешь понять, как ты живешь, твое общее здоровье, нужно смотреть на менструацию. Но на самом деле менструация — это не самый важный вообще праздник ежемесячного цикла. Это овуляция — наш праздник. Потому что твои бесплатные БАДы, которые ты получаешь каждый месяц благодаря овуляции,
доктор Лара Брайден, очень люблю ее, может быть, читали, как раз-таки та, которая пропагандирует, отказывайтесь от коков, где они не нужны. То есть, конечно, бывают такие ситуации, когда там кейс, например, очень сильного эндометриоза, который не поддается коррекции, это исключительный случай, но в остальных мы хотим не подавлять овуляцию, потому что благодаря этому у нас вырабатывается прогестерон, он классно, как танго происходит, эстрогены и прогестерон, это работа двух гормонов, мы вообще их должны всегда, вот сегодня, если мы будем говорить про цикличность, рассматривать в купе вместе, потому что у нас много внимания уделяется эстрогенам, выводить их, детокс эстрогенов производить, а вот прогестерону недостаточно. Вот если они в балансе, то женщина переходит из первой половины цикла во вторую, она чувствует себя вот такой вот, то, что мы хотим добиться, вот этого состояния фло. И как раз-таки я этому и учу женщин, как понять свою цикличную природу и подстраивать свое питание и образ жизни. Да, питание. Вот сейчас мы будем с Айнур про питание говорить, и Санель тоже про питание, она тоже специалист по восточному подходу. И про тренировки в частности, потому что мы, женщины, пожалуйста, услышьте нас, мы все время занимаемся спортом как мужчины, а нам так вообще нельзя, пожалуйста, услышьте. У нас есть 2 цикла, и в них желательно попадать до овуляции, после овуляции, как вы в одну фазу нельзя тягать, заниматься силовыми, во второй нельзя заниматься усиленно там кардио, да? Да, вот про это, да. Аннель, пожалуйста. Да, и я сначала историческую просто справку скажу, да. Изначально все медицинские проблемы, все вопросы здоровья изучались на мужском организме. А под женщин все время держали за, потому что ее гормональный фон никак не бился, не объяснялся, и данные, которые получали, не брались в расчет. Их все время оставляли за бортом. Это первый момент. Второй момент, о котором я хочу сказать. На женское здоровье, на проблемы изучения серьезно женского организма стали обращать внимание, когда женщины стали профессионально заниматься спортом и приносить золотые медали. Все. С тех пор стали изучать, оказывается, цикл есть, в каком цикле лучше всего заниматься, когда безопасно заниматься, когда небезопасно заниматься и так далее. Поэтому у нас на просторах интернета и вообще везде существует такой фейк, что вот в эстрогеновую фазу нам надо вдарить прям по-чемпионски, там, чтобы вот пот лился, чтобы мышцы все болели, отваливались, чтобы вот все как в последний раз. Вот это состояние, когда на грани боли, да, вот если боли нету, значит, ты не занимался, значит, ты пользу себе не нанес, спорт не произошел. Только это наоборот ужасно, вот эта крепатура, это же закисление. Да. И вот смотрите, то есть это на уровне вот этой практики, которая в моей женской йога-терапии называется чисто эндорфиновой, на преодоление боли. И чтобы ты не сдох от этой боли, от этого стресса, в кровь выбрасывается огромное количество внутренних эндорфинов. И почему вот, в спорте и тренеры говорят, надо вот в эстрогеновую фазу заниматься, потому что у эстрогена есть такая особенность, это гормон безопасности, мы более увлажненные, там есть возможность снизить, нанести себе травму, поэтому спортсменок всех пытаются вот на эстрогене, они достигают лучших результатов, они гибче, они выше прыгают, они быстрее скачут и вот это все остальное. На прогестероне, то есть в лютеиновой фазе, у нас такого нет. И, по-моему, были научные доказательства о том, что одна и та же спортсменка, ее результаты в эстрогеновую фазу отличаются от ее прогестероновой фазы. И она никогда не достигает тех результатов, которые она в эстрогеновой фазе, в прогестероновую фазу. То прогестероновая ты такая кругленькая, отечная, вся лежишь. Так самый прикол заключается в том, что если так разобраться, Айнура не даст мне соврать, да, у нашей эстрогеновая фаза начинается с менструации, наша прогестероновая фаза начинается с овуляции. И после менструации вам хочется крепатуры? Скорее всего, нет. Здесь как раз-таки вертикальное положение женщин. Это йога, это пилатес, это, я не знаю, восточные танцы, да? Это гибкость, это растяжка. Постепенное накопление. И в это время и эстроген делает то же самое. Он количественно наращивает вот эту эпителиальную прослойку, которая в будущем будет питанием, подушкой для плода. То есть там идет количественное изменение, там рост идет. Поэтому печень надо беречь, поэтому детокс,
поэтому и питание зелененькое, да, поэтому все с этим связано и так далее. В прогестеронную фазу сама овуляция происходит тогда, когда у нас в организме происходит скачок температуры. Без этого яйцеклетка не выходит из фолликула на скачке температуры. То есть в организме должно создаться тепло. И организм даже к этому готовит нас. У нас меняется даже скорость метаболизма. То есть, условно говоря, ту чашку кефира, которую вы пьете в эстрогеновую фазу, вы усвоите ее на 80%. А если эту же чашку кефира вы пьете в прогестероновую фазу, вы ее усвоите 100%. И тут нужна активность. Вот эти я прошу прощения, наши анаэробные занятия, да, ретриты, вот этот походы, силовые вещи, велосипеды, бег, прыжки, табата. А я почему-то думала наоборот, что в прогестеронную фазу твой организм, он думает, что я беременна. Каждый месяц твой организм замирает и думает, беременна, не Чтобы беременна, поддержать беременна. прогестерон в теле, чтобы у нас оставалась концентрация прогестерона, нам нужно, чтобы женщина была теплой. То есть все согревающие Вещи, да. Все, подход к этому. Подход к этому. Поэтому мы, если готовимся к удерживать прогестерон, то нам нужно не просто заниматься, а вот прям одеть на себя термобелье, несколько слоев одежки, и прям пройтись, вспотеть, и вот это согревающее тепло должно в теле хотя бы на полчаса остаться. Это восточный подход. Это восточный подход. И поэтому в восточном подходе фазы две тоже. Инь, ян. Инь — это наша менструация, это вот эстроген, и яркий янь, огонь — это как раз прогестерон. Mm-hmm. Тепло должно быть в теле. Поэтому, помнишь, я тебе говорила, что китайский император мог развестись с женой, если у его жены были ледяные ноги. Со мной бы император задумал. Отрубите ей голову! Это ледышки. Ну, то есть в наложницы и в жены такая женщина не попадает. Потому что холодные ноги — это значит слабые почки. А мы помним, что наши почки и надпочечники — это хороший орган, в который в менопаузу принимает роль какого органа? Выработки половых гормонов. И если к этому моменту вы себя изнасиловали, какой будет переход? Стрессом, бизнесами, драками. Да, можно предположить, что патология неизбежна. Зачем я тебя пригласила? Но я поэтому и делюсь опытом. Я говорю, не наступайте на мои грабли. Правда, Инура? Все не так плохо. Мы сидим с Анель таким, давай, теперь ты попробуй. 35, 46 и 58. 50 плюс. Я хочу сказать насчет возраста. Если вы будете года свои если вы ваш возраст будете называть не годами, а будете называть, например, уровнем. Опытом. О, классно. Я на 58 уровне. Как звучит, правда? Шикарно. Я на 47-м. О, Я отстаю от вас, девочки. Ты на хорошем 34-м. Мы там были, там классно. Да. Главное, там вилочка такая есть. Не сверни не туда. Самое прикольное, вот есть еще такой анекдот, который говорит о том, что женщина с каждым годом становится не старше, а опаснее. Да, я недавно, представляете, на ретрите сказала фразу: девочки обижаются, ну там вот за измену, а женщины мстят. И Карла Гаш взяла у себя рилс такой выпустила: девочки обижаются, а женщины мстят. Так что да, опасно с нами. Значит, я поняла. Но вот мы когда с тобой занимались, на практике это как может выглядеть? Например, можешь дать примеры? Допустим, до овуляции мы занимаемся чем? Танцуем? Прям перед овуляцией? Если так разбираться, да, то давай рассматривать положение тела. То в эстрогеновую фазу мы вертикализуемся. Мы вертикально накапливаем энергию. Мы собираем себя. Угу. А в прогестероновую фазу мы в горизонтальном положении. Нет, бегаем, прыгаем, скачем, качаемся. Буквально заканчиваем. Наоборот, горизонтально вот так, вертикально вот так. Ой, прости, пожалуйста. Ага. Горизонтально мы лежим. То есть в первую фазу мы лежим. Горизонтально, да. И йога, лежа лежа, все, пилатес, стрейчинг, все, что позволяет тебе
У тебя потому что все растет, сам эстроген помогает тебе расти, и ты можешь Растягиваться, двигаться и так далее. Гибкость, растяжка и йога такая же должна быть. Я фанат инь-йоги, ты знаешь, до инь-йоги я изучала гормональную йогу, я изучала женскую йогу-терапию. А почему фанат инь-йоги? Потому что у инь-йоги есть 3 преимущества для женщин. Первое, она работает с соединительной тканью, с фасциями, а это наш скелет, это то, что объединяет мышцы и кости вместе. Это наши эндотелий, это наши нервы, это лимфатическая система, это кровь, все жидкости и так далее. У нас есть до 5 видов фасций, это и сухожилия, и связки, это тонкие вот эти мембраны. Диафрагмы, все наши апоневрозы, о которых мы страдаем, когда неправильно восстанавливаемся, допустим, после Великий родов. вагус. Великий вагус и все остальное. Вторая вещь, о которой мы говорим, сама инь-йога предполагает, что вот мы все говорим об окислительном стрессе, о том, что надо митохондрии беречь, что нам нужны. Третья ценность, которая появляется сейчас в нашем время, кроме здоровья и времени, это энергия, это ресурсность. А если разобраться, АТФ когда синтезируется? В момент, когда ты жаришь, или в момент, когда ты в горизонтальном положении? Вот ты занималась инь-йогой. Ощущения какие после того, как ты закончила? Такое ощущение, как будто твои батарейки подзарядили. У тебя синтезировался АТФ, потому что ты находился в пассивном покое. Чего нам всем не хватает, кстати. Да, то есть мы приводим в баланс симпатику с парасимпатикой, а в состоянии парасимпатики у нас улучшается детокс, пищеварение, перезагружается память и внимание. Дефолт-система мозга. Дефолт-система мозга, синтезируется АТФ. И в течение часа ты фактически перезагружаешься. Да, это очень круто. И причем, вспоминая, какие волны мозговые, какая мозговая деятельность. У тебя нет мыслей, ты как бы здесь, но ты не альфа-тета. Да, ты в альфа-тета, ты не включаешься вот в эту мыслемешалку, в пережевывание, переваривание и так далее. Ты здесь, но и не здесь. Классно, наблюдатель Медитация, такой, да. да. Ты абсолютно наблюдатель. Я специально проговариваем голосом. Вы переводите свой внешний фокус во внутренний фокус, а внутренний фокус вы переводите в позицию наблюдателя и сканера. Вы не осуждаете, вы не даете оценки, вы наблюдаете и дышите. То есть третья составляющая – это дыхание, когда все диафрагмы тела, начиная от грудной, тазовой, мозговой оболочки, все дышат в унисон друг другу. Кстати, у Анель есть классное упражнение, когда вот эти вот все, то есть у нас есть тазовое дно, один гамак, потом диафрагмальный гамак и мозговой гамак, они все в унисон дышат. Классно качают. Да. И еще помогают с такой вещью, как пролапсом, да, тазовое дно, чтобы его держать в тонусе. Там не мышцы, там гамак из фасциальных соединительных тканей. Туда вплетено такое огромное количество миофасциальных структур, которые нельзя качать. И выдавливать. И выдавливать. А его нужно делать гибким, эластичным с помощью дыхания. Красота. Красота. А что добавим, что жрать? Что жрать в это время? Надо рассказать. Что едим? Вот в первой, до овуляции что надо есть? Ну, вначале хочу сказать про то, что категория женщин 30+, когда готовятся к менопаузе, вот откуда, когда вы услышали эту информацию, тогда и готовьтесь. К сожалению, у нас нет такого шанса готовиться в идеале девочкам, да. Нам нужно распространять информацию, что наша природа другая, что мы циклично живем. Я думаю, что наши девочки, наши дочки, они уже будут по-другому жить. Но моя задача женщин в 30 лет подготовить к менопаузе в 50, как мы сказали, чтобы уменьшить ПМС, болезненная менструация, наличие хронических заболеваний. Допустим, Правильно. у меня есть Хашимото, это меня привело к тому, что аутоиммунный тиреоидит, у меня тоже возрастают различные риски в будущем по вступлению в менопаузу, в том числе и преждевременное старение, там, ранее... Сама по себе ранее да, менопауза. Наступление. И поэтому классно готовиться через питание. Почему питание для меня это самый легкий заход вообще в цикличную жизнь, потому что нам легче зайти не с точки зрения вот ограничений, мы здесь заходим в гормональное питание, а с точки зрения того, что я могу подключить.
Наоборот, да, чтобы дать такого себе. Это легко взять и сказать, убери там молочку, глютен, то. Но не работает так женщинам. Мы же кортизольные, опять-таки. Стоит нам что-то исключить, перейти на аутоиммунный протокол, там, допустим, даже если он полезен, но, скорее всего, мы словим стресс, и, скорее всего, вот по вот такой цепной реакции будет сложнее. Поэтому лучше сначала, на мой взгляд, подключать. И мне нравится принцип сезонности. Я очень люблю это использовать, да, потому что очень хорошо закрепляется в нашей голове. Менструация это наша зима. Понятное дело, самое холодное время с точки зрения того, что нам нужно есть. То что мы едим в зимнее время? Мы едим больше белка, больше гемового железа, потому что мы теряем кровь. И если хочется уходить в сторону палео, где у нас действительно, да, больше животного белка, где у нас больше согревающих, тушеных продуктов и так далее. Согревание, специи, все, что да, помогает. Это как раз-таки хорошо делать в менструацию. Это нас сразу облегчает нам жизнь, потому что мы не сидим на какой-то диете, мы просто знаем, что мы увеличиваем количество красного мяса, гемового железа, субпродуктов моих любимых, тех же самых, потому что у нас женщины из-за менструации мы страдаем из-за железодефицита. Да? После этого, после зимы у нас наступает весна, фолликулярная фаза. Это как раз-таки вот это период пробуждения. Там очень классно не голодать, но как раз-таки из-за того, что метаболизм у нас замедляется, мы быстрее насыщаемся. И женщины, которые хотят скинуть вес, мы, например, используем фолликулярную и овуляторную фазы, потому что это весна и лето, для того, чтобы не просто себя пушить, типа голодать, но, возможно, сидеть больше на салатах с легким белком, пусть это будет растительный белок, пусть это будет белок из рыбы, да, и так далее. Это как раз-таки, и, может быть, вы замечали, что фолликулярную и овуляторную фазы мы действительно можем дольше обходиться без еды. И это классное время. У меня есть программа «Псевдоголод», это имитация голода по Вальтеру Лонгу, которую я веду уже 2-3 года, и я рекомендую девочкам приходить в фолликулярную и овуляторную фазу, не приходить в лютеиновую. И я уже провела, там уже больше 500 человек прошли программу, мы видим, что если женщина приходит в свою весну, в свое лето, для нее 5 дней имитации голода просто пролетают. Потому что помогают гормоны. И, конечно, если хочется урезать калории, хочется легкой еды, хочется делать разгрузочные сокотерапии, там, смузи, кто так любит, я не рекомендую, но тем не менее есть люди, которые любят, и для которых это работает, для женщин, то это классно в этот период. А почему ты не рекомендуешь? Потому что еду надо есть, жевать. Мы хотим получать клетчатку. Если жевать. Да, то есть мы хотим... Иногда, конечно, это быстрый старт, это очень хорошо для тех женщин, которые никогда не ели, там, скажем, овощей много у них нет в рационе. Я люблю включать смузи. У меня есть такие рецепты авторские, которые я подбираю под фазы цикла. У нас есть смузи, где, например, они все не сладкие, естественно, то есть у нас там 10% это может быть от ягод, от фруктов, остальное это у нас такие овощные, жировые смузи. И это такой быстрый старт, чтобы немножко увеличить количество растительных продуктов, но потом все равно прийти к тому, чтобы жевать свои тарелки. Вот самое горячее время – это наша овуляция, короткое время, там 3-5 дней, ее как фазу не выделяют, но я все-таки ее тоже выделяю, потому что в это время, опять-таки, все эти интервальные вещи можно супер подключать. И мой любимый продукт, который я рекомендую всем, это проростки брокколи. Я уже 3-й год со своими банками хожу, всем пропагандирую. Я говорю, купите эту банку, проращивайте проростки брокколи. Это номер 1 суперфуд, доступный для женщин в репродуктивном возрасте, чтобы помогать детоксу эстрогенов. Не все хотят пить добавки, у нас у многих есть, да, сопротивление, может быть, мы не знаем, как достать там качественный тот же самый ДИМ, допустим, но проростки брокколи работают шикарно. Почему? Потому что у нас такая банка есть на iHerb или где-то с такой ситочкой. И получается, что у тебя практика заземления, если ты можешь за 3 дня сама вырастить какие-то там проростки в банке, ты такая чувствуешь, что у тебя... Фертильность. Ты такая, вот, у меня даже что-то растет там. Потому что наши бабушки что делали? Они копались в земле. Это же тоже классный момент заземления и снижения кортизола. А мы же живем в квартирах. Микробиомом еще. Ну, это да, еще и микробиом. Здесь идет просто такой вот немножко, для меня это более медитативная практика. У тебя за 3 дня готовы проростки брокколи, и ты потом их добавляешь как зелень везде. И девочки, которые проходили мои программы, они уже привыкли. У них эти проростки везде.
у детей, там, у мужей. Конечно, им не нужно выводить эстрогены, но тем не менее это полезные все равно продукты, в них очень большое количество микроэлементов, но для женщины это детокс эстрогенов, это сульфорафан. И поэтому я прям рекомендую, особенно если говорить прям по тем женщинам, которые пропагандируют цикличное питание, одна из них это автор Алиса Витти, Да. она рекомендует это делать вот как раз весна-лето. Фолликулярная овуляторная фаза, ты готовишь свой организм к тому, что после овуляции печень, кишечник, эстроболом, все начнет работать активно, чтобы выводить все метаболиты. У нас же там загвоздка самая большая, обычно даже у женщин, которые относительно здоровые. Поэтому я рекомендую вот в этот период подключать проростки брокколи, а также все ферментированные наши любимые продукты, квашеная капуста, кимчи, мисо-паста, водный кефир сейчас у нас есть такой. Водный да. кефир — это вообще тема, да. Кефирная закваска. Она очень полезна, Да, снижает уровень глюкозы вообще прям. Тибетская закваска, обычная кефирная закваска тоже, камбуча тоже. Камбуча, да. Но единственное, вот камбуча, она не очень комфортна зимой. Она вот весной и летом. Да. Я имею в виду не в сезон уже фаз, да, а вот Мгм, календарный да, сезон. да. Весна, лето, осень, это вообще заходит на ура. Да, это тоже хороший такой момент, но после лета мы вступаем в эту затяжную осень. Здесь у нас все страдают от чего? От ПМС, либо от высыпаний гормональных, потому что опять детокс эстрогенов у нас проходит после овуляции. Если у нас есть там проблемы с щитовидной железой, то обычно женщина видит либо недостаток прогестерона, я часто это вижу, допустим, в прошлом моя история, то есть если есть проблемы с кортизолом, то опять-таки проседание прогестерона. Вообще в идеале прогестероновая фаза, она же классная, потому что у прогестерона есть очень классные способности в плане того, что если ты такая вся в овуляцию, весну очень активная, эстрогены, может быть, не дают тебе усидчивости, но я все рекомендации своим клиенткам я пишу только в лютеиновую фазу. Очень хорошая усидчивость, которой у меня совершенно нет в овуляторную фазу. Я хочу по Прогестерон подкастам вообще ходить. отвечает за спокойствие и сон. Вот. И когда у женщины нарушается сон, это один из самых первых признаков о том, что с прогестероном что-то не так. У меня это, например, началось в 33, когда я села наконец-то дописывать свою кандидатскую диссертацию и писала я ее по ночам, исключительно потому что семья, ребенок, все спали, и я наконец-то могла заняться диссертацией. У меня прикол такой, я помню, полуторагодовалую дочку, говорю, пойдем пообедаем. Она сидит, мультик смотрит, поворачивается ко мне и говорит, мама, иди, писи свою диссертацию. И разворачивается к телевизору. Я тихо отползаю, конечно. Я понимаю, что вот тогда я своим образом жизни еще больше усугубила эту вещь. То есть мне по всем параметрам грозила ранняя менопауза и патологический климакс. Потому что здесь я соглашусь с врачами, которые говорят, что надо знать свой генотип. То есть спросить свою маму, бабушек, тетушек, как у них проходила эта фаза, как они делали это, как у них прошел этот переход. Потому что, еще раз говорю, в менопаузу происходит все и сразу. Рушатся все системы одновременно и сразу. Почему? Потому что нет эстрогенов, нет прогестерона достаточно. Это значит сон, спокойствие, память, мозги. Эстрогены у нас что это? Костная система? Да, это у нас увлажнение кожи, волосы, красота вообще, да, и память, внимание, иммунитет, и все одновременно дропается, все одновременно падает. И женщина бегает и не знает, к какому врачу идти. Кардиологу, гинекологу, эндокринологу, остеопату, кинезиологу, чем вообще куда, А чего. вот что нужно делать тогда, когда все падает и не подготовился? С чего начать? С питания. Да. С питания. Сон и питание. Да. Первая вещь, которые должны быть налажены. А вообще нужно начать с того, что поставить себя на первое место. Умеем или нет? Учимся. Но с женщинами в менопаузу я, например, работаю не так, как с женщинами, которые находятся в репродуктивном возрасте. У них самое обычно женщины в менопаузу приходят с психоэмоциональными жалобами.
потому что там действительно апатия, тревожность, проблемы со Бессонница. сном, бессонница и, конечно же, метаболизм, то есть вес, который набирается обычно, да, от воздуха, качества кожи и так далее, и так далее. Здесь я люблю работать с кортизолом, с кортизолом, инсулином, и делаем это опять-таки через сон, через такие простые практики. Я, например, люблю подходы такие, как медитации, не такие отлетающие, да, где мы гипномедитации делаем, потому что не все женщины понимают и готовы к этому. Я люблю очень медитации осознанности. Вот как Анель сказала, почему в йоге момент здесь и сейчас. Я использую бодискан. Медитацию сканирования тела моя самая любимая, она такая простая, но она очень здорово работает со снижением стресса, именно кортизола. Записывала 10-минутную версию для своих участниц. И второй момент, работа с женщиной в менопаузу я люблю через программу Fasting Mimicking Diet, имитация голода Вальтера Лонга. Ее можно официально... А как выглядит, например, день имитации голода? Что ты ешь в этот день? Смысл того, что Вальтер Лонго — это один из любимых моих итальянцев, в смысле ученых итальянцев, который... Это эстрогены отвечают за это, за влечение? Или что? Ну, это эстрогены, тестостерон, да. Ну, вроде я уже прошла тестостероновый свой пик, но все равно память-то... Но он-то все равно остается в теле. В общем, смысл в том, что голодать многим людям, мы все знаем, что подходы к голоданию к женщинам должны очень сильно отличаться. Мы хотим использовать силу голода, но учитывая, что мы женщины, и мы не можем голодать как мужчины. Соответственно, Вальтер Лонго создавал эту программу 5-дневную, чтобы имитировать голод, но при этом ты ешь. Ешь низкокалорийное у тебя питание на 5 дней, веганское, с специальным расчетом БЖУ, то есть там определенное количество белка, клетчатки и так далее всего, потому что имитация голода происходит только тогда, когда у тебя нет белков, у тебя они по минимуму, но при этом какое-то количество клетчатки, какое-то количество жиров ты получаешь. И для женщин я нахожу это очень мягким подходом, потому что если смотреть по исследованиям, это самый клинически исследованный вид вообще голода. То есть потому что Вальтер Лонго, он сам профессор в Калифорнийском университете, и эта программа используется в частности как онкопротекция, даже в Италии сейчас некоторые врачи используют ее совместно для пациентов, проходящих химиотерапию. Там просто шикарные результаты, потенциал. И есть очень классные исследования. Но для нас, конечно, мы это делаем для чего? Мы это делаем для того, чтобы помочь своему метаболизму, снижение воспаления, потому что у каждой женщины, которая проходит сложно через процесс переменопаузы и менопаузы, мы уже поняли, есть либо какое-то аутоиммунное заболевание, хроническое, либо воспаление, и с этим очень хорошо работает имитация голода. И плюс там очень хорошо работа с, опять-таки, эстрогенами, с детоксом. И 5 дней, первый день у нас 1100 калорий, со второй по 5-й день у нас 700 калорий. Для многих женщин это абсолютно такой вот щадящий, легкий подход. И у меня есть женщины, которые проходили не один раунд. Мы рекомендуем делать, например, каждый месяц 3 раунда, если есть какие-то заболевания. И вот недавно была девушка, сказала, французские врачи не нашли вторую миому. Было 2. Конечно, это не волшебная таблетка, она живет по фазам цикла уже вот по этой системе 6 месяцев, а делает псевдоголод или имитацию голода 3-й раз. И ей сказали, вот было 2 миомы, одной нет. Но вторая на месте, но не растет. В общем, иди наслаждайся жизнью. Это у нас все же с чем связано? С эстрогенами. И как раз-таки для меня это легкий подход, потому что женщинам в менопаузе или тем, которые страдают гормональными дисбалансами, мы не хотим их загонять в жесткие рамки. Для меня лично легче жить по фазам цикла, и иногда иметь такие в арсенале классные программы, будь то это имитация голода, будь то это что-то еще, для кого что работает. Для меня это очень хорошо работает, для моих девочек. И так поддерживать уровень воспаления, кишечного микробиома, детокса и так далее, и так далее. Ну, здесь все-таки это хайповая тема, я бы так сказала, потому что очень многие женщины, которым говорят, ой, мы вас научим без стресса питаться, вы не будете голодать у нас и прочие вещи. Давайте говорить откровенно. Есть комфорт и есть польза. И существует принцип, по которому болезнь притягивает болезнь. Это о чем говорит? Если у женщины что-то болит, она будет стремиться делать то, что эту болезнь усугубляет. Возможно, я скажу достаточно жесткую вещь, иногда надо сесть на веганскую диету, да? Сесть на безглютен,
безмолочку, без сахара, аутоиммунный, палео. Но понять для себя и решить, что для тебя важно. Патологический переход или нормальный переход. Со своими мозгами, со своим вниманием, со своей памятью, быть на одной волне со своим телом, уметь эмоционировать правильно, восстанавливаться правильно. Но просто сказать своему организму, договориться с ним, это временно. И оперный театр. Ты всю свою жизнь копил это воспаление. Пришел момент, когда ты ставишь свое здоровье и берешь ответственность за свое здоровье на себя. Я беру на себя. Я вспоминаю свой протокол бескандидный. На меня все смотрели как на дурочку, все крутили вокруг пальцем, потому что это было 10 лет назад. Никаких брокколи, никаких баночках, никаких димах, никаких айхербов вообще не было понятий. Понимаете? То есть я когда приходила со своим зеленым смузи, а в это время в офисе проводили очередное празднование дня рождения. Что у нас там? Пицца, пироги, пирожные и так далее. И я такая с бокальчиком зеленого смузи. И когда я говорила, я на детоксе, на меня смотрели как на прокаженные, думали, что я с каким-то онкозаболеванием, что у меня какая-то болезнь какая-то. От меня шарахались. Мы сидим на тое, у мужа, значит, беж, мясо и так далее, а у меня такой зеленые листочки. И женщина, которая говорит, а что ты не кушаешь? Давай я тебе вот салпирин саун, бешпармак там, она. Я говорю, Жок, у меня детокс. И она берет стул, отодвигается от меня. Я до сих пор помню этот момент. Еще раз, давайте не путать комфорт и пользу. Да? Иногда для пользы надо выйти из парадигмы, которая притягивает болезнь, которая усугубляет болезнь. Надо сделать это решение волевое. Я в своей жизни главное. Я на первом месте. А потом Апатов. Вот когда это происходит, тогда и находится и брокколи, и айхерб, и однодневный и многодневный ретрит, и Оселин подкаст, и Анелина инь-йога, и на гормональную йогу придешь и так далее. То есть как только ты чуть-чуть парадигму меняешь, все остальное к тебе сразу пристраивается и приходит. Но нужно понять, что польза, а что комфорт. Нельзя ставить все в пользу комфорта. Нет, конечно, нам будет дискомфортно, это нормально. Я люблю использовать протоколы. Я сама прошла через палео, но я заметила, что нужно смотреть по человеку. Опять-таки индивидуальный подход. Нужно смотреть, на что готова, опять-таки, клиентка, да, или подопечная ученица. Если ты видишь в глазах, если я вижу очень сильное сопротивление, и я вижу этот страх, я начну с ней с малого, мы начнем с завтраков. Мы добавим с ней 20 грамм белка на завтрак, мы отработаем с ней тарелки на завтрак, у нее будет результат в долгосрочной перспективе намного лучше, чем если, хотя я прекрасно понимаю, что на аутоиммунном протоколе мы с ней за 2 месяца можем так классно снизить воспаление, но так не работает, потому что многие женщины у нас, в принципе, напуганы сейчас многими протоколами. Я работаю, уважаю, это еще дополнительный стресс, да. И поэтому у меня работа обычно от 3 до 6 месяцев персональная, потому что за одну консультацию я вам ничего не сделаю. Мне нужно с вами начать с маленьких изменений. А есть такие женщины, которые приходят, как они знают, у них такое твердое «зачем?». Она знает «зачем?». Вот если ты знаешь «зачем?», там больше вообще никаких вопросов не останется. Да, согласна. Соответственно, я думаю, что для нас, для людей, кто работает вот так вот, помогающих профессиях, как нутрициологи, консультанты по питанию, очень важно смотреть, в каком состоянии, быть немножко эмпатичными, смотреть на женщину. Если она готова, я лично работаю так, то есть у меня нет ни одного протокола, который на 2 женщин бы одинаково действовал. И я видела очень много раз, когда очень классные работающие техники от того, что они были не вовремя использованы, женщина просто получила такое вот отторжение, да, уже, либо она просто бросила все. Я видела женщин после шикарных немецких нутрициологов, которые прописывали антигистаминную диету, и она классная, но в тот момент у нее психологически она не могла есть, ее тошнило на любой продукт. И мы с ней начинали с чего? Мы с ней начинали с медитации. Она сначала вообще не поняла, что это я. Сказала, давай первые 2-3 недели с тобой будем медитировать. Я ей дала все свои инструменты. После этого мы перешли только на завтраки. Это работа в долгую, но она избавилась от вот этой тошноты, которая ее преследовала где-то полгода или год на любую пищу. Ни немецкие врачи, нутрициологи не смогли найти причину.
тошнота и постоянно после любого приема пищи. Поэтому я думаю, что здесь очень важно смотреть, что в 2025 году, я думаю, мы еще больше увидим персонализацию. Вообще все должно Да. стать 3P. Personalized, партисипатив, то есть вы участвуете в своей же жизни. Вы не приходите к специалисту и не говорите, так, вылечи меня или накорми меня. Ты приходишь и говоришь, что мне нужно сейчас делать, я вовлечен. И предиктивно, то есть предикция, это на самом деле, для предикции не нужны исследования, друзья. Вам не нужно быть, вам не нужно 500 исследований на PubMed, чтобы сказать, что если сегодня у вас есть проблемы с лишним весом и с питанием, что через 15 лет они никуда не растворятся, если вы не будете на этом держать фокус внимания. Также это предикция. Да. Отлично, девочки. Дайте нам, пожалуйста, 5 ваших любимых продуктов вот в первую фазу и вторую фазу цикла. Вот там в первую фазу любят лен, да? Вот ты сказала брокколи. Что еще добавить? Если мы говорим про первую половину, я бы сказала, ферментированные продукты. Ну, то есть они полезны во все фазы цикла, но если мы говорим делать акцент, вообще, когда мы говорим цикличное питание, это не значит, некоторые девочки спрашивают, если я буду есть проростки брокколи в первую половину, а если во вторую? Можно, но мы делаем акцент на них, там, ферментированные продукты в первую половину эстрогеновую, проростки брокколи и 30 плюс растительных продуктов в неделю просто посчитать, это самый минимум, 30 растений, это очень легко, через смузи, через салаты. Во вторую половину, в лютеиновую фазу я люблю... Кто из казахов так делает? Вот скажите мне, правда. Я не ем 30 овощей и фруктов. Это очень легко сделать. Ты Как? можешь сегодня уже посчитать. 30 это что ты сегодня ел на завтрак? 30 разных? Разных. Но Или 30 опять-таки порций? исследование главное, оно говорит, что это не обязательно овощей, растительных продуктов. Это большое-большое исследование, очень хорошее, American Gut Project. Достаточно есть 30 плюс растительных продуктов, не растений. К ним относятся зерновые, цельные, к ним относятся семена, орехи, Я вот к зерновым бобовые плохо отношусь. и овощи, там, ну что ты ела? То есть мне туда? нужны и бобы, и зерновые, и Орехи, семена, орехи, семена. они потом тоже являются специи, растения, все растения. эти Травяные зелень. чаи. Да. Ну где в бешбармаке все это? Ты же помнишь Талкен? Да. Талкен придумала такую фишку лайфхаковскую. Она вместо сочини варит капустные листы. Серьезно? Мгм. Извращенка. Вот тебе и брокколи, и Но шмокколи, на самом и деле клетчатка, очень и легко всё, что этого угодно. добиться. Так посмотреть, это 30 овощей может быть сложнее, а 30 просто растительных продуктов. Мы все едим овощи какие-то любые, разные, Ты да. думаешь, что I'm okay? Ну, то есть, или нет? Как проверить, что ты Мо- окей? Можно, мы делаем так, мы просто пишем в заметках каждый день, например, что ты съел. Дневник питания — это самый мощный инструмент. Да, мы в нейропохудении его даем. Да, мы потом подсчитываем, и на самом деле классный же дофаминовый такой первый дофамин поступает, когда ты думаешь, о, я съела 30 плюс растений, оказывается, 30 для меня легко. Друзья, И ты давайте такая- после этого подкаста все пойдем посмотрим, едим ли мы 30 плюс растительных продуктов, да. Тебе просто взять надо и заферментировать все эти продукты. У меня немножко другой подход. Восточный подход говорит о том, что каждая фаза поддерживается определенным внутренним органом. А каждый внутренний орган он ассоциируется с определенным сезоном и с определенным цветом. Совершенно согласна с Айнурой, что наша первая фаза — это менструация, и эстрогеновая фаза — это печень. А печень — это весна, а весна — это изумрудная зелень. То есть если у тебя есть продукты, окрашенные в зеленый цвет, считай, что ты тебя поддерживаешь. То есть основная должна быть нагрузка именно на этот цвет, скажем так. Все зеленое. Поэтому с проростками нравится. очень легко. 30 Да. не сможешь съесть, а проростки каждый день очень Зеленое легко вообще залетают. все, что ты хочешь. Ага. Вторая фаза, она определяется работой следующих органов: селезенка, поджелудочная железа и почки. Кишечник идет сквозным через все. То есть на любой фазе ты можешь кушать любые ферментированные продукты. Я обожаю, например, свекольный квас. Это вот тебе и гемоглобин, это тебе и очистка печени. Свекольный квас, господи, что это? Нарезаешь свеклу, заливаешь ее соленой водичкой, закрываешь плотненько крышечкой, оставляешь на пару дней, ждешь, когда появится
ферментация, квашение. А потом наливаешь себе такую стопочку и пьешь. Чуть-чуть меда можно. Не надо, там, ну вот как шот. Как шот. Хоп, Хорошо. и все, и ушла. Мгм. Что еще? Можно специи, пожалуйста, без проблем. Шафран. Шафран, чай шалфеем. Иван-чай наш любимый, да? Чебрец, пожалуйста. Потом Красный вот этот клевер. Зизифус. Зизифу, шиповник пожалуйста, заварен. шиповник. Это считается, да? Это все считается. Но это не считается так как в этом исследовании, если мы говорим про американский этот God Project, который я цитирую, я люблю это исследование, потому что оно очень большое, глобальное, там считается же как клетчатка, то есть это все полезно, но это не будет считаться за растительные продукты, если мы хотим посчитать прям. Но это, конечно, все полезно, то есть если мы Окей, считаем, хорошо. то нам нужно Мгм. прям Ну, жевать. услышала, Мгм. услышала. В смысле, что мы еще можем сделать? Если мы смотрим на вторую фазу, то там основной орган — селезенка-поджелудочная железа. Она ассоциируется с сезоном, который в календарном году называется бабье лето. Ага. Это все продукты желтого, оранжевого, коричневого, условно цвета. Туда Здесь я залетают согласна. все бататы, морковки. Все Бататы, корнеплоды. морковки, все Апельсины. корнеплоды, все, что там у нас есть, тыква замечательная. И самое главное, это все доступно у нас здесь, в Казахстане. Мгм. Когда я попыталась вырастить семена брокколи, я не смогла закупить здесь, в Казахстане, семена брокколи. Надо было где-то на каком-то сайте делать, а поскольку я человек, опасающийся работать с непонятными платежными системами, поэтому я туда не залез. Вот. Но я проращивала маш, и не в баночке, а в кошачьем лотке. Вот так вот ходит. Вообще на раз. Выращивается без проблем. То есть у нас есть корейские магазины, где ты можешь просто прийти и купить эти пророщенные проростки маша и делать из них салаты, в супец, как добавку, как овощную, обжаривать ее с чем-то, с какими-то овощами, такой вот фаст, короче, да, вообще без проблем. Любые Девушки, а как проростки. вы относитесь к сое? Вот у меня вопрос. Потому что соя самый неоднозначный продукт. Ее и хейтят. А есть люди, которые ее любят. Вот что с соей? Давайте. Я хорошо отношусь к сое. Я тоже Я хорошо просматривала все... отношусь к Да, сое, да. ферментированной я Да, добавлю. темпе, тофу. Темпе, тофу, тофу, амами, да. пожалуйста, без проблем. Но к ферментированной. А я бы выбирала только органическую сою, рекомендую, потому что, опять-таки, мы не знаем влияния еще достаточно ГМО в долгосрочной перспективе. Не хочу туда идти, это другая тема. Просто если есть возможность выбирать органическую сою, то просматривая все исследования, которые у нас были, и опыт женщин в тех странах, где высокое потребление сои, мы все равно видим пользу. И все равно нам нужна ротация белка. Мы не можем постоянно сидеть на красном мясе, мы не можем постоянно сидеть даже имея различные там рыбу, птицу и так далее, нам нужна какая-то ротация. Соя — это шикарный продукт, на мой взгляд. Органическая соя. Органическая соя. Ферментированная. Органическая, ферментированная, fairly traded. Прекрасный суп как раз, который я всегда предпочитаю во второй половине цикла, лютейная фаза, мисо. Мисо. Мисо, потому что мисо-паста есть Вообще везде. все водоросли, я бы так сказала. Особенно если- Замечательная клетчатка, замечательный сорбент, великолепный сорбент. И, кроме всего прочего, это та самая клетчатка, на которой растут полезные микрофлоры, которая для нас очень важна. Если мы говорим о регуляции веса, о том, чтобы женщина сохраняла свой комфортный вес, я против похудения, я против постройнения, я за комфортный вес. У женщины 50+, у нее должен быть свой комфортный вес. И плюс 3 килограмма – это нормально. Это наш дополнительный источник хороших Эстрогена. гормонов. Да, Да. это нормально. Просто нам нужно соблюдать баланс между мышечной и жировой массой. И висцеральным жиром. Конечно, конечно, конечно. И если есть движение, вес всегда в норме. Ну, то есть комфортный вес, еще раз. Хорошо. Как вы относитесь к пророщенной пшенице? Хорошо. К Хорошо. Витексу хорошо отношусь. Витекс, да. Хорошо. Много есть рабочих препаратов, да, но так как я, например, с препаратами не работаю с питанием и такими моментами, опять такими цикличным подходом к питанию, как раз пока далеко не ушли, хочу прям
акцент поставить на корнеплодах в лютеиновую фазу. Во Да. вторую половину цикла очень хорошо Аннели сказала, потому что у нас есть девушки, которые боятся углеводов. Это еще одна категория, мы все время боимся там. Но кроме картошки мы не знаем, что у нас реально свекла, сейчас батат на зеленом рынке, там корень сельдерея можно найти, корень там пастернака. Как вкусно, корень сельдерея. Да. А если ты это сферментируешь со всеми другими Мгм. овощами, добавишь туда яблочко наше алматинское, зелень, специи и поставишь ферментировать такой салатик, а потом поешь. Тебе париться не надо. Час Можешь порубил, мне в видео час это порубил, сделать? час порубил, поставил, и через 2 дня у тебя салат на все случаи Представляете, жизни. мне недавно ко мне пришел Михаил Андреевич, он тоже же специалист по китайской питанию, он мне просто взял корень сельдерея, он вот такой, оказывается, на зеленом базаре есть, просто вот так вот кольцами порезал такими толстыми, обвалял в кокосовой муке Мгм. и сделал на масле кхи, прижарил, это был офигительный стейк, я даже не отличила, даже Сева вот здесь сидит, мы не отличили, это могла быть картошка фри, это мог быть какой-то такой мясистый стейк, просто белого цвета. Это было очень вкусно. Поэтому корнеплоды наши лучшие друзья, потому что у нас происходит в прогестероновую фазу, у нас также, может, женщины замечали, что снижается, вот настроение у нас падает, но не так, чтобы мы становимся апатичными, в норме это нормально, потому что снижается уровень серотонина. Серотонин у нас где производится? Лучший быстрый способ – это съесть сложные углеводы, которые при этом нутритивно плотные, и настроение поднимается, поэтому не нужно урезать именно углеводы хорошие, и я люблю псевдозерна. Если к зерновым у меня подход такой – тоже не для всех и так далее, то псевдозерна, которые для нас, для казахов даже там Кто привычнее. это псевдозерна? Пшено, Пшено. Тара наша. киноа. Ой, ну ладно, киноа не будем. Гречка, пшено, гречка – это для нас очень даже прекрасные сложные углеводы, которые с точки зрения переваривания, все-таки они псевдозерные, они такие между как бы и зерна, но по своей структуре они немножко отличаются. А польба? Или как? Как у нас я все время, у меня выскакивает название этой крупы, которую добавляют в Спелька. солянку. Сейчас я скажу, да. Перловка. Перловка. Я ее обожаю. Перловка это же просто нечищенное пшено. Пшеница? Да, это... Попробуй. Да. Это вообще шикарно. Но к пшенице я немножко Она, отношусь... во-первых, плотная. не так. Она Мгм. сытная. Во-вторых, когда ты ее ешь, у тебя нет проблем с кишечником, все там ништяк. Но она Тебе не не- так склеивается, она не клейкая такая, у нее У уровень нее гликолина Мгм. есть. Вот есть такой вот этот вот ризотто, которое делают итальянцы. Попробуй вместо риса белого вот попробовать заменить. О, классно. Но также овсянка цельная, не приплюснутая геркулес, к которой мы привыкли, а цельная, рубленая, и она тоже у нас сейчас есть. Она варится где-то 40-50 минут, но когда яйца надоели, или когда ты там, где тебе хочется чуть больше каши и углеводов, например, в лютеиновую фазу, пожалуйста, сделать пшенную кашу с добавлением хорошего масла кхи, тыквы, и, возможно, добавить еще дополнительно белка. Я там, считаю, что паштет наши и так сухофрукты далее. тоже, груши, яблоки, которые у нас, это пектин, это тоже клетчатка, это тоже полезно. В общем, классно. А недавно под недавним подкастом девушка спросила, а как же наш гликемические индексы? Это особо тревожные особы. Что делаем? Хороший вопрос. Хороший. Гликемический индекс, как раз-таки Аннель уже говорила, меняется в зависимости от фазы цикла. Я очень люблю в лютеиновую фазу, во вторую половину использовать яблочный уксус. У меня всегда на кухне есть, и у многих девочек есть, если нет проблем там прям с какими-то активными эрозийными историями в желудке, то безопасно, намного безопаснее. Даже если И- ты разведешь очень слабо и сделаешь в воде, он не ну, будет конечно, эрозии. это Там просто такой... Камбуча дает такую же Кислотность. уксус. Но я все равно уксус. должна Да. предупредить, потому что это все-таки, если мы берем просто столовую ложку на стакан воды, конечно, ничего не будет, но эффект классный, потому что у нас чувствительность к инсулину понижается в лютеиновую фазу. Опять-таки, я носила специально глюкометр в разные фазы цикла, Мгм. и опять-таки меняется то, как я перевариваю те же самые сухофрукты, и метаболическая гибкость у нас меняется, это феноменально, и мы даже можем предугадать те фазы цикла, где мы хотим немножко погрешить, так скажем, и поесть высокогликемических продуктов. Но в лютеиновую фазу мы не отказываемся от углеводов, но все равно мы идем в сторону, на мой взгляд, корнеплодов, сезонных фруктов с низким гликемическим индексом и в сторону, получается, в сторону псевдозерен.
То есть сухофрукты я бы все равно оставила на первую половину цикла, так же, как и такие фрукты, как виноград и так далее, где у нас высокий гликемический индекс. Я бы их немножко бы, может быть, урезала или лимитировала в лютеиновую фазу, когда у меня сенситивность, чувствительность к инсулину не такая хорошая. Либо до этого вот яблочный уксус. Или, как Анель говорит, все ферментируем, потому Да, что у меня да. даже летом вот супруга Михаила Андреевича передавала мне ферментированные персики. Это было пушка. Мгм. То есть она просто как-то их смочила, замочила, и раз, и они такие, там уже вот переваренные сахара, да, больше. Там уже органические Мгм. кислоты, там метабиотики, там полезная микрофлора, и все, без проблем. Вот тебе настоящий Вот, метабиотик. да, да. Я хочу с тобой поговорить как с биологом. Ты знаешь, это просто кладезь, Анель, потому что ты сама училась в университете Аль-Фараби на Да. биофаке, Да. потом стала преподавателем. Да. И вот у меня такой вопрос. Ты знаешь продукты, которые, вот, например, где больше всего супероксид дизмутазы? Как вы думаете? Вот мы так любим супероксид дизмутаза. Это самый главный антиоксидант, помимо глютатиона, да, который... Это наш тертый хрен. Тертый хрен, прикинь. Хрен. Если вы возьмете вот ферментированную свеклу, о которой я говорила, и на эту свеклу ее натрете на терке, добавите чуть-чуть вот этого хрена, этот соус заходит вообще под что хотите, как хотите, куда угодно. Вот вам клетчатка, вот вам. Супероксид дизмутаза. Да, пожалуйста. Вообще ферментация, квашение, как процесс консервирования продуктов, он самый экологичный. Мгм. Все, что касается ферментации и квашения, во-первых, это экономия по времени. Когда говорят «готовь сам», это вот самое лучшее. Ты час поработал, оставил, через 2 дня у тебя банка салатов, напитка, еды, какой хочешь. Причем ты ее можешь комбинировать. Нас все время пугает, когда нам говорят «готовьте». А здесь очень важно, вот я согласна с Айнурой, такой принцип, как комбинаторика. Меняешь. Вот тебе твои псевдозерна, да, вот твоя пророщенная брокколи, вот твои белки, ты их между собой комбинируешь, и все, у тебя полноценное нутритивно-плотное питание. Это не означает, что ты проводишь на кухне сутками. Да. Делаешь 1 раз закуп, ферментируешь, готовишь и между собой только меняешь. Все. Насчет 30 продуктов растений. Я не оспариваю это исследование, но я исхожу из наших реалий. И из доступности, из сезонности продуктов и так далее. Поэтому для меня цветовая гамма, да, она как-то лучше ложится. Вот, например, наша овуляция — это янь, открытый огненный янь, прям вспышка огня. Янь — какие цвета? Это сердце, это сердечный меридиан, все продукты красного цвета. Пожалуйста. Что у нас? Красный стейк. Все красное, вот все красное. Ну да, ты же теряешь железо. Да. Зима у нас ассоциируется с меридианом легких. Это белый цвет, серебристый цвет, прозрачные бульоны, да? Мясо рыбы, пожалуйста, птица, индейка и так далее. Все продукты. Никаких проблем. Поэтому мне кажется, если говорить вот об этом приеме, что нужно 30 разных видов клетчатки, растительной клетчатки, то вот эта комбинаторика, она укладывается вот в цветовую гамму. И здесь же Да, можно кстати, добавить, удобно. Да, очень удобно. Каждый может для себя выбрать тот подход, который работает. Мне легко 30+, потому что для многих я вижу результат после дневника питания. То есть, но с точки зрения цветов это тот же самый. Я думаю, там наберется еще больше, если смотреть по цветам. Да, я думаю, тоже. Поэтому что работает для вас, то и Да. делайте. Да. Хорошо. А где больше всего глютатиона? Экзамен такой. Ну, давайте начнем с того, что я сейчас сразу не вспомню тебе. Почему-то. Ну, вот Ковид груша. проклят. Ковид проклятый. И арбуз, Наверное, кинза. для меня глутатион все-таки связан больше с продуктами паназиатской кухни. Да? Да. Типа манго. Да. Вообще, кстати, манго уникальный продукт. И так интересно, что на манго не поднимается так сильно сахара. Ты на глюкометр носила? Я вот манго не прям проверяла. Конкретно манго проверяла, потому что мне девушка одна написала, говорит, что в
той стране, в которой она живет, я не помню где, или в Бразилии, где-то в Латинской Америке, врачи при сахарном диабете назначают манго, можно типа есть, и на него не поднимается сильный сахар. И я носила глюкометр и поела манго, действительно, и потом мне наш профессор, невролог, сказал, что манго — это единственный продукт, который никогда не плесневеет. Представляете? Очень интересно. У него есть такие антикандидные свойства. Я поэтому из Израиля везла его сюда. Очень интересный продукт, обратите на него внимание. Теперь пожалуйста. проверю точно. Особенно интересно на сушеный манго, который вот это он- я он люблю. Он, поднимает, конечно, да. Там уже он воды поднимает. нет, уже Потому все. что, мне кажется, сушеный манго, особенно вот этот, он чем-то покрывается все-таки. И мне кажется, его обрабатывают, его скорее ещё всего, обрабатывают для чем-то. консервации, скорее всего, или Попробуй пересыпают. просто сушеный органик. Интересно швейцарий. стало, да. Интересно стало проверить. Ой, прикольно. Я теперь поняла, почему я так припала на манго. На манго, да, вот оно, интуитивное питание. Да, да. Анелечка, а вопрос теперь такой, чем отличается у нас гормональная йога от инь-йоги? Я все время не могу понять. Я вот говорю, что ты специалист и по инь-йоге, и по гормональной йоге. Это как? Гормональная йога появилась в Москве. Автор этой йоги жива-здорова, она уже дважды приезжала в Казахстан, проводила учительские курсы. Нуна Рохас, она по образованию химик, но в конце 80-х, начале 90-х ей удалось поработать в Европе, и гормональная йога возникла как принцип психоэндокринологии. И базово она взяла основы, которые заложены в кундалини-йоге. Кундалини-йога отличается от обычной йоги тем, что она использует 3 инструмента одновременно. Это звук, это асаны и дыхание. А психоэндокринология, да, в гормональной йоге очень много визуализации, внутренней визуализации. Ты прям представляешь свой орган, дышишь в определенном темпе, держишь определенную асану и улучшаешь именно кровоснабжение, да, детокс, все, что иннервацию конкретного эндокринного органа. И в гормональной йоге, например, есть практика, которая работает с каждой железой. Ты в ходе практики прорабатываешь через асаны, через дыхание, через визуализацию каждый орган, разговариваешь с ним. Мы это с тобой делали, да? Это было классно. Она такая, Шикарно. я прихожу, Анель говорит: в тебе так много гнева, давай. И мне начинает печень. Это похоже на тайчи гимнастику, да? Там есть элементы такой тоже. У инь-йоги просто есть связь между даосскими практиками и хатха-йогой. Да, Даосские боевые практики мой и хатха-йога. гнев на мужа или там на кого-то. Прям вот. А гормональная йога, она построена по принципу вот этой вот прокачивания, да, скажем, систем, связанных с эндокринной системой, с нервной системой. И вот это эффект, когда я в Москве в первый раз пришла к Нуне на гормональную йогу, я до сих пор помню женскую раздевалку в белых облаках, и эта женщина принесла анализы. Она говорит: я 3 месяца занималась у Нуны, я принесла свои анализы, потому что 3 месяца назад мне сказали, мне грозит операция по удалению миомы. 3 месяца я занималась гормональной йогой, вот обследование, где говорят, что миомы нету, мне не нужна операция. И врач не верит. Я, говорит, пришла к Нуне, чтобы показать. Супер. Да. Гормональная йога это самое то. Друзья, я не обесцениваю йогу. У меня 3 учителя вообще. То есть Анель, да, Вадим, мой любимый, Дина, которая супер специалист по айенгар йоге, да, терапевтичной. Так вот, я точно могу вам сказать, что мужская йога отличается от женской. Особенно девочки, которые говорят: а какая разница, с кем заниматься? Большая разница, потому что на самом деле, когда ты занимаешься мужскими больше видами, вообще йога была создана для мужчин. Также? Да. Изначально практика, более того, для богатых мужчин, да, которые могут часами там проводить. И особенно силовая, хатха-йога и так далее. И сейчас это не нападки, а просто сравнение, да. И вот в силовой йоге я занимаюсь с мастером-учителем, мужчиной, да, все-таки мы чуть-чуть не учитываем особенности женского тела. И мне это не очень нравится, потому что в сравнении, допустим, у меня есть чем сравнить. У меня в понедельник урок по мужской йоге, и во вторник с Анель. И я вижу, как более бережно, допустим, для матки, для людей, которые, допустим, у которых есть диастаз, для женщин, у которых есть дисплазия, для женщин, у которых есть проблемы с тазом,
Вот эти все виды силовой йоги, они ухудшают. То есть потому что там надо выжить, выстоять на воле, а я не люблю вот волевые процессы. Поэтому у нас есть такое, в женской йога-терапии есть такое понятие, как эндорфиновые практики, вот только что описала, да, сейчас сели на тестостероне, на силе. И есть так называемые окситоциновые практики. Если вы вспомните, что такое окситоцин, это же вообще, это же полет, это же счастье, это вот полный махаббат и полная любовь во всем. Что тебе кто-то скажет, кому ты понравился, не понравился. Все на изи-изи, все ништяк, все хорошо. И вот эти окситоциновые практики позволяют нам, как раз еще раз говорю, поддержать нашу гормональную систему. Вообще изначально традиционная китайская медицина говорит о том, что половые гормоны и гормоны стресса, они взаимодействуют как инь и ян. Все. То есть, если ваши половые гормоны, вернее, гормоны стресса у вас увеличиваются, то половые гормоны у вас снижаются. То есть гормоны стресса, чтобы выстоять, выжить и вообще восстановиться, он подъедает весь запас наших половых гормонов. И когда мы для того, чтобы снизить и поднять, мы должны все время, то есть неважно, репродуктивная ли эта сфера, пременопауза, менопауза, мы должны учиться управлять гормонами стресса. Для чего? Вот мне все время говорят, а как же теперь проекты делать, а как достигать чего-то, совершать что-то? Женщины же тоже должны проявляться, должны же тоже получать результаты. Мы же это делаем на красивом тестостероне, да? На амбициях, на здоровом таком движнике и так далее. Дело не в этом. Можно делать сколько угодно проектов. Вопрос заключается в том, как вы восстанавливаетесь после того, как вы эти проекты сделали. Мы же вот этого периода восстановления нету. Анелечка, Айнур, пожалуйста, давайте на этом действительно будем завершать наш подкаст, потому что я недавно была у одного индуса, которого приглашают, он приезжает раз в год сюда, и он, значит, берет вот так мою руку, пульс, и говорит: work, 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 work. Many hours, how many hours work? Я говорю, 5 hours work. Он говорит, окей. 10 hours rest. Ну, то есть очень все просто. Все очень Если просто. женщина 5 часов work, то ей То и надо отдыхать. еще 10 часов отдыхать, восстановить. rest. Поэтому Да. этот баланс нужно держать, Согласна. мои дорогие. А у нас все время work. Ну и стресса меньше не станет. То есть все думают, что нам нужно снижать стресс. Да. Мы никогда его не снизим. Да. Но сопротивляемость стрессу мы можем повысить. Вот это вот Согласна. очень классно. Через расслабление, через спокойствие, через медитативные практики, через инь, гормональную йогу. Я вот к Анель Через прихожу. движение, через Через питание, питание, через через всё, да. наши подкасты тоже. Вот еще раз хочу сказать, смотрите, девочки, у нас было метаисследование в начале 2000-х годов, когда выяснилось, что у женщин есть своя реакция на стресс. Мгм, да. Она Be отличается от tend мужской. and be friend. Мгм. Не бей, беги, замри. Мгм. Именно так. А это было сделано как? Проанализировали поведение самок в момент стресса. И выяснилось, что самки не рассматривают детей, детенышей, как только я своего спасаю. Нет, все самки становятся мамами всех детенышей. Через кооперацию, сестринство женщина может противостоять стрессу больше. Вот. Поэтому для нас важны все эти ретриты, подкасты. Это sisterhood. Да, на самом деле, я вот недавно выступала, спасибо большое председателю нашего Сената, они пригласили меня на панельную сессию по гендерному равенству, наконец-то действительно об этом говорят, и не просто говорят, если я туда попала, друзья, значит, что-то точно работает. И я, знаете, сначала готовила большую презентацию, хотела говорить цифрами, статистикой и так далее, а потом решила зайти вот в окситоцин, в честность, и было так чудесно, и честно сказала, друзья, женщина в
вдохновляется только женщиной. Нас мужчины-то не вдохновляют. Мгм. Мы мужчин любим, мы вами восхищаемся, наши дорогие, но вдохновляемся мы только женщинами. И понять женщину может только женщина, потому что мы менструируем. Это, знаете, как в Америке есть тренд такой: black people should go to black shrink, да, то есть черные люди ходят к черным психологам, ну потому что белый психолог черного не поймет. Поэтому, мужчины, простите нас, но нам нужны вот такие вот сообщества, в которых мы друг друга поддерживаем и вдохновляемся. Перебиваем, вмешиваемся, завидуем. Ну все, это все вместе, коктейль такой. Друзья, отличного вам 25-го года. Пусть ваши гормоны аплодируют вам стоя, побольше вам окситоцина, серотонина, любви просто так. Длинного периода восстановления после стрессов, хороших проектов. Да. Хорошего эстрогена и прогестерона, конечно же. И выращивать на подоконнике. В новом году, да, выращиваем проростки все. Удачи. Всем пока.